Может, ты не играл в Dark Souls, но я точно уверена, что ты точно встречал это в других играх. Ведь костер из Dark Souls — одна из самых популярных пасхалок в игровой индустрии. Играя в Ведьмак 3, просто не слушай женщину и ступай за шариком света. Он приведет тебя не только к луту в виде меча, но и к скрытой пасхалке. А летая по ночному небу в Хогвартс Легаси, прямо посреди надгробий можно заметить ярко пылающий костер, который выглядит также очень узнаваемым. Сталкер 2 в локации Выжженный лес, прямо у реки, тоже он. Kingdom Come, и он снова тут. Безумный Макс, Warcraft, Battlefield, Assassin's Creed, Fallout. Но почему он так популярен? Он не просто символ безопасности, а культовый образ целой серии игр, которая буквально дала название целому жанру.